шаровая молния, великий день, мой панцирь снят, доспехи взрезаны, жужжащий истово пилой, скользящий по металлу, вгрызающийся в спаянные швы. Надень очки от искр, чтобы неврежденными увидеть эмоции свои, что нынче бенгальские огни с собой миксуют. Я вижу солнце внутри себя, и кожаные ризы разверзлись вместе с металлом старым. Молнии огня сверкают почти забытой вольфрама нитью, постепенно втекая внутрь себя и образуя шар. Теперь я знаю, какова природа молнии и шара молний, которые внутри себя и для себя лишь существуют, но не для нас. И возникают так внезапно и ниоткуда, и исчезают так же в никуда. Однажды в год огонь великий сходит в землю, не жжет и ярко светит, вопрошаю, одна ли природа этого огня? Шаровая молния.